Давай уедем туда, где тихо, где только ветер и голоса, где небо чисто без этих цифр и не болит голова. Давай уедем, пусть будет ферма, поля, закаты и теплый свет. Пусть этот мир нестабилен, нервный, а у нас свой силуэт. Пыль на кроссах — это не грязь, это дорога, что вывела нас. Мы не бежали, мы просто сейчас взяли и вышли из лишнего.